Как вы думаете, плохо ли это, когда мужчина носит женскую одежду? Этот мир сошел с ума. Вам может оказаться, но это из-за отрицания. Признайте себя таким, какой вы есть. Это нормально. То, что вы трансвестит. Ничего не говорите. Уже все знают. Не надо отрицать. Я знаю. Очень красивое платье. Благодарю.